В Ингушетии стартовало первенство Южного и Северокавказского федеральных округов по хоккею среди юношей до 12 лет. Участие в соревнованиях принимают 5 команд, в том числе и одна из нашей республики. В открытии турнира приняли участие представители Федерации хоккея России, Министерства спорта Ингушетии и хоккейной академии имени Фетисова в Магасе. Соревновательный день открывали встречи команд из Ингушетии и Волгограда. «Легион» и «РЗ» должны были выявить сильнейшего в своей паре. Перед началом встречи, разумеется, активная разминка и указания от тренеров. Со стартовых минут первого периода на хозяев арены гости начали оказывать сильное давление, что выливалось в итоге в яркие комбинации от «Легиона» и все учащающиеся ошибки от «РЗ». Как итог, 3 пропущенные шайбы за достаточно короткий промежуток времени. В таких критических для команды ситуациях проявляется дух. Вроде бы ничего в своей игре ребята не поменяли, просто стали более активными на каждом участке. До конца периода РЗ отквитался, и зрителей ждала очень интересная концовка. Ошибок стало меньше, ребята стали вести себя гораздо аккуратнее. За время этого небольшого затишья нам удалось пообщаться с представителем Федерации хоккея России. Когда мы приехали первый раз и ознакомились с инфраструктурой, я, честно говоря, был поражен, что республика имеет 2 таких шикарных катка, на которых можно проводить соревнования федерального значения, то есть, ну и, соответственно, регионального. Было принято тогда решение в сезоне 18-19 провести один из этапов первенства ЮФО СКФО в Республике Ингушетия. Ну так мы, в принципе, и сотрудничаем сейчас с новым руководством республики, ну и, соответственно, с новым руководством государственного бюджетного учреждения. Ну, ребята выступают на хорошем должном уровне. Видно, что время зря не теряли, тренировки они были, они проходили, скажем, на земле общие физические упражнения. Ну, конечно, может быть, где-то был как бы недостаток в подготовительный период по поводу ледовых тренировок. Но это, в принципе, все компенсируется желанием детей. Ну и, соответственно, подход тренерский это тоже имеет значение и очень важно. Отличается чем? Взрослые, они уже более как бы прагматичный хоккей показывают. В основном взрослый хоккей у нас построен на тактических схемах.
Мало как бы импровизации, как это было в советской школе хоккея, да. Советская школа хоккея показывала более такой, скажем, насыщенный, импровизированный хоккей. Также сейчас детей иногда даже смотреть намного интереснее в плане того, что дети показывают непредсказуемый хоккей. От них ожидать, знаете, очень многое можно. И иногда ты не можешь предвосхитить результат, ход событий в том или ином как бы действии. У детей появляются нестандартные решения. И это очень интересно наблюдать. Ну и, соответственно, как бы детский хоккей непредсказуем. Заключительный период выдался очень жарким. Несмотря на все попытки взломать оборону, обе команды держались достойно. Итоговый счет 5-5. В случае, если в основное и дополнительное время победитель не выявляется, то назначаются буллиты, штрафные удары, когда нападающий остается с вратарем 1 на 1. За этими бросками лучше наблюдать без комментариев. Несмотря на ожесточенное сопротивление соперника, РЗ сумел одержать столь важную победу. Отыграв по ходу встречи 3 шайбы, а затем закатив одну из самых ярких концовок матча, эти ребята показали на своем примере, чем интересен детский хоккей. После финального свистка у детей уже не осталось никаких эмоций, но своими впечатлениями от игры поделился тренер РЗ. Результат. Сегодня мы сами, я думаю, убедились, да, упорная битва была 5-5 до последнего, и по буллитам мы все-таки выиграли. А так, турнир, конечно, любая игра это хорошо. Для детей это развитие. Так, вчера мы, да, к сожалению, уступили, так как не полный состав собрался у нас, и получилось так, что мы тактическую ошибку допустили. Да? Но сегодня мы как бы сделали плюс в свою сторону. Просто знаете, как, на что? Я им сказал, что вы можете. На самом деле, вот после первого периода зашел в раздел, сказал: пацаны, вам сказать нечего, вы как бы все можете. Проявить характер. Вот эти свой характер не проявили. Просто каждый поиграл на своей позиции до конца. Поэтому у нас прошлый сравнять счет, и, соответственно, даже по буллитам, мы выиграли, и им это уже радость. Жесткие стыки, командная игра, красивые комбинации и настоящие эмоции. За это и любят хоккей во всем мире. И пусть пока по популярности футбол впереди, но поклонников хоккея становится все больше с каждым днем. Что уж говорить, в Ингушетии ради того, чтобы поболеть за любимую команду, приезжают из других регионов. Болеем мы за нашу команду «Легион» с Волгограда. Игра нам нравится, мальчишки борются. Поддерживаем как можем. Нам понравилась ваша арена. Нам бы такую, честно скажу. Обстановка, нас все радует. Нам все интересно и приятно здесь находиться. Польза от занятий хоккеем для детей огромная. Хоккей с шайбой развивает ловкость, силу и координацию движений, помогает детям развить уверенность в себе, порядочность, чувство собственного достоинства. При этом, занимаясь хоккеем, дети будут с пользой проводить время в позитивном, здоровом, безопасном окружении. Что касается участников первенства Южного и Северокавказского федеральных округов, то у ребят есть еще 2 дня на то, чтобы выявить сильнейшего и занять первое место в своей группе.